смотри, раз, видишь, вот держу. Здесь, видишь? Вот. Прям держи как-то. Раз момент, видишь? Он пошел, смотри, а ему не даю, видишь, вот я. Можно так, да? Можно это, да, можно сейчас скинуть. Вот. То есть, а то же самое можно как управлять. Раз, оп, вот он, смотри, пошел, а я ему не даю. Видишь, вот я его держу, да? Он мне надоел, да?